Здравствуйте, дорогие друзья! На этом выпуске мы с вами сделаем самолете из бумаги А4. Пожалуйста. Одна у меня, правда, вот здесь вот текст, но ничего страшного. Сначала мы кидаем бумагу А4 вот так, то есть пополам. Потом мы делаем вот такие, как бы застряем вот так. Потом мы вот это сжимаем в сторону бумаги и делаем вот такую и вот такую. А потом мы с вами делаем, зажимаем вот эту штуку. А дальше мы берем и сгибаем так. Ну, то есть вот было так, стало так. Дальше делаем вот так и все проглаживаем. Вот у нас уже появился самолетик. Всем пока, дорогие подписчики, не забывайте ставить лайк.